В общем, своим шнифтом я на картах Google увидел сквозь ветки кое-какую тропу. Будем ее сегодня разведывать. По таким местам понятно, что это была дорога. И как же здесь ехать, спросите вы? На какого-нибудь ГАЗ-66 в легкую. И тишина. Аж в ушах звенит. Вот тоже четко видно, что это дорога. Одна колея, вторая очень широкая все. Но здесь давно никто не ездил. Прикольно так растет грибочек. Прямо в колее. Ноги уже замочил снова, как обычно, хотя берцы более-менее живые одел. Нужно не намокающие носки купить и затестить. Уши заложила жесть.